было важно как выучить жестовый язык, так и познакомиться с большим количеством людей. Новые знакомства — это всегда очень интересно, и в творческой обстановке эти знакомства всегда более как будто бы значимые, более теплые. И я благодарна проекту ГБС. Пока мы гуляли по городу с ребятами как раз, мы стояли на остановке, ждали свой транспорт. Я смотрю, идут маленькая группа людей, где-то 4 человека, 5. Они общаются на жестах. Я говорю, давайте подойдем. Они такие, нет, нам страшно, мы не хотим. Я беру, подхожу к нему так вот за руку, типа, привет. Это, пожалуй, такой страх подойти к человеку. Ты знаешь, ты просто волнуешься. Просто подойди хотя бы, поздоровайся, спроси, как у него дела, как его зовут. Ему будет уже приятно. Как только начала приходить в наше место, я увидела очень много людей и с нарушениями слуха, и с различными другими особенностями. И очень хочется с ними контактировать, общаться. Они все такие милые, радостные. И очень тяжело это сделать, когда ты не знаешь даже вот жестового языка, не можешь что-то сказать, даже банально «спасибо». Жестовый язык мне всегда нравился. Ну, то есть это в любом случае это что-то новое в твоей жизни, абсолютно новый мир. Саша Присяжнюк, да. Это, пожалуй, наш папа жестового языка. Мы приходили на каждое занятие, и он просто вот так, за ручку нас берет и идет. Делай так, повторяй. Не понимаешь? Еще раз, еще раз. Понял? Хорошо, идем дальше. Бывало такое, что меня после лекции забирал друг, он слабослышащий, и он устраивал мне такие мини-тестики, потому что мы прошли, и мог в любой удобный момент просто спросить, а что это, как сказать так? Первое такое большое именно мероприятие по сплочению команды были упражнения по дактилю и упражнения по именно надо было жестами показать песню. Это те же самые детские игры, которые ты играл во дворе, но просто они на жестовом языке, и это заставляет тебя думать немного по-другому. Это другие ощущения, это даже не другие, это те самые ощущения, которые у тебя были в детстве, пока ты играл. Когда я впервые увидела жестовую песню, это такой восторг. Просто тысячи эмоций переполняют тебя, когда ты видишь вот это. Для меня это способ сказать важные вещи. Мне очень сложно говорить многие слова, и для меня более просто, вот я сейчас это понимаю, в какие-то моменты сказать это жестом. Когда мы выиграли, мы, во-первых, всей командой собрались, и мы просто вскакиваем, начинаем кричать. Эмоции были потрясающие. Просто впечатлены проектом. Потрясающе делают, потрясающе поют и то, выражают насколько себя. сильно они их любят, то, что они делают, это действительно трогает до души. Невозможно было не заплакать сегодня на концерте, это правда. Да, и надеемся, что тоже будем когда-то выступать здесь и тоже попробуем выразить себя через русский жестовый язык. Я сразу решила, что буду исполнять соло, потому что для меня это тоже какой-то высший уровень. Это непредельные эмоции, когда ты полностью ответственный за номер. Тебе и нужно и массовку. Так, ребятки, давайте, все хорошо, все хорошо. И это еще более заряжает изучать жестовый язык. Ребята старались, и они могут общаться. Даже элементарные какие-то вопросы они могут задать. Каждый урок, каждый какой-то развивающие моменты, они всегда мне запоминаются. Я вот помню от начала до конца все детали, что было, как мы это делали, какие шутки были. Это всегда грустненько немножко, да, потому что ребята приходят и уходят, да, то есть вот каким-то образом они, ну, как бы стали для меня больше, чем, как бы, ну, родные. Я привязался.